Здравствуйте, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. Ну что ж, пришло время рассказать вам о том, чем закончилась эпопея с подачей мной заявления во Львовскую областную прокуратуру по поводу того, где же все-таки с момента начала судебного рассмотрения и по настоящее время хранятся материалы ЕРДР, то есть досудебного следствия, протоколы, флеш-носители с видеозаписями следственных действий, вещественные доказательства, гильза, сосуды с запахами для одерологической экспертизы, фото человека в панамке и очках, и были ли они переданы в суд до начала рассмотрения дела об убийстве Ирины Фарион по существу, как того требует закон. В своем обращении в прокуратуру Львовской области я сообщил, что 26 февраля 2025 года началось рассмотрение дела судом по существу, и началось оно с исследования доказательств. В частности, исследовался протокол следственного действия, осмотр места преступления, допустимость которого в качестве доказательства вызывает серьезные вопросы и у нас с вами, и у адвокатов Зинченко. Например, как и когда был произведен забор запахов для одерологической экспертизы. Суду был представлен флеш-носитель, на котором хранится видеозапись этого следственного действия, то есть осмотра места преступления. При исследовании доказательств в суде 26 февраля 2025 года процедура происходила так. Прокурор Петлеванный достал флеш-носитель с видеозаписью следственного действия из пакетика, разорвал пакетик, вставил флешку в компьютер, и все начали смотреть видео. Видеозапись следственного действия не была досмотрена до конца, и был объявлен перерыв до 10 марта 2025 года. Прокурор Петлеванный после объявления перерыва 26 февраля 2025 года положил флеш-носитель с видеозаписью следственного действия то ли себе в карман, то ли в сумку, и вышел с этим флеш-носителем из зала суда. На следующее заседание 10 марта 2025 года прокурор Петлеванный явился в судебное заседание и принес этот флеш-носитель с собой. Опять же, то ли в кармане, то ли в своем портфеле. После этого была предпринята попытка продолжить исследование доказательств и просмотр видеозаписи. Но видео с флеш-носителя не запустилось. Запись оказалась поврежденной. Так возник вопрос, где же хранятся доказательства и материалы дела во время судебного следствия? В суде или в прокуратуре? Или у Петлеванного дома? Именно поэтому я обратился с вопросом в прокуратуру. Я направил запрос в прокуратуру Львовской области, где работает прокурор Петлеванный, в котором указал, что сделал вывод о том, что доказательства по делу, в том числе документы, протоколы следственных действий и флеш-носители, которые являются частью этих документов, хранятся не в суде, а в прокуратуре. В обращении я задал вопрос, где же на самом деле хранятся эти материалы, эти доказательства, в том числе и вещественные доказательства, которые были изъяты, например, гильза и все остальное, и потребовал прямого ответа. Что же мне ответила прокуратура? Но об этом чуть позже. На сегодня
14 апреля 2025 года я для себя сделал вывод о том, что происходит в суде. Действительно, процедура выглядит так. Петлеванный приносит очередной том дела, а всего их 30. Сейчас мы остановились на 15 томе. Открывает документы, разрывает пакетик с флешкой. При этом адвокат как-то спросил у Петлеванного, какие подписи стоят на этих пакетиках с флешками, которые разрывает Петлеванный. Оказалось, что там стоят подписи не участников следственных действий, не членов следственной группы, а каких-то посторонних людей, то ли телеоператоров, то ли еще кого-то. Адвокат Немировский обратил внимание суда на то, что это очередное нарушение. Но, друзья, что же мне ответила прокуратура? Буквально вчера я получил ответ, и сейчас я этот ответ прокомментирую. Львовская областная прокуратура в рамках своей компетенции рассмотрела мое обращение относительно состояния и места хранения доказательств в уголовном производстве номер такой-то от 19 июля 2024 года об обвинении Зинченко в убийстве Ирины Фарион. Прокуратура сообщает, что доступ к информации о состоянии досудебного следствия ограничен в соответствии с законом Украины об информации и о доступе к публичной информации, а также частью 1 статьи 222 Уголовного процессуального кодекса Украины. Прокуратура констатирует, что поскольку у меня нет процессуального статуса в этом производстве, то у них нет оснований предоставлять мне информацию о состоянии досудебного следствия, в том числе и о состоянии и месте хранения протоколов следственных действий и других доказательств в производстве. Что это значит, друзья? Это значит, что прокуратура не отрицает того, что материалы дела, в том числе протоколы досудебного следствия, на 21 марта 2025 года и по сей день хранятся не в суде, а в прокуратуре. Однако прокуратура, прямо не отвечает на этот вопрос. То есть вопрос, где же находятся эти материалы. И этот вопрос остается открытым. Но, друзья, исходя из того, что я вижу, следя за происходящим в судебных заседаниях по делу об убийстве Фарион, как этими материалами оперируют прокуроры Петлеванный и Данилев, я делаю вывод о том, что в суде этих материалов нет. По крайней мере, их с самого начала судебного рассмотрения не было в суде. И по сегодняшний день оставшиеся части, тех самых оставшихся 15 томов, в суде тоже нет. Дело разворачивается так. Прокурор приносит очередной том, и после того, как материалы очередного тома исследованы, он обращается к суду и говорит: прошу приобщить к материалам дела. То есть на сегодня эти материалы, эти доказательства в полном объеме не приобщены к материалам дела. Я указывал прокуратуре, что такое положение дел может быть расценено как создание прокуратуры Львовской области условий для фальсификации доказательств по делу стороной обвинения. Поэтому для обеспечения объективного освещения обстоятельств хода судебного процесса я хотел узнать, где же находятся материалы дела, оригиналы протоколов, флеш-носители, вещественные доказательства. Именно об этом я и хотел узнать. Но
Прокуратура мне на этот вопрос не отвечает. Прокуратура не отрицает моего предположения, которое все больше и больше утверждается в моем сознании. Материалы на сегодня не в суде, не переданы в суд, а находятся в прокуратуре, во всяком случае в той части, которая осталась для исследования, то есть оставшиеся 15 томов. При этом прокуратура разъяснила, что порядок хранения вещественных доказательств регулируется тем порядком, о котором я и сообщал в прокуратуру. Также прокуратура уточнила, что протоколы и приложения к ним, носители информации, то есть флешки, которые Петлеванный носит в сумке или в кармане, не являются вещественными доказательствами, а считаются документами. Но это не имеет значения, ведь все материалы досудебного следствия перед началом рассмотрения дела судом должны были быть переданы в суд. Чрезвычайно важно, друзья, учитывая вышеизложенное, то, что мне разъяснила прокуратура. Она разъяснила, что в соответствии со статьями 303-307 Уголовно-процессуального кодекса Украины жалобы на решение, действие или бездействие следователя или прокурора рассматриваются следственным судьей местного суда в соответствии с правилами судебного рассмотрения. Это значит, что прокуратура, друзья, самоустранилась от ответственности за нарушение порядка хранения доказательств и материалов дела на момент судебного рассмотрения. Еще раз повторю, в соответствии с этим порядком все материалы дела до начала судебного следствия должны были быть переданы в суд и храниться там. Затем из хранилища эти материалы должны по мере необходимости постепенно извлекаться и приноситься в зал судебного заседания, где проходит открытый судебный процесс. Но в зал судебного заседания эти материалы приносит не работник суда, а Петлеванный. Это значит, что материалы находятся не в суде, а в прокуратуре. И вот постепенно эти материалы продолжают передаваться в суд. Именно такая ситуация создает риск того, что сторона обвинения может создавать для себя условия, способствующие фальсификации доказательств по делу. И о таких фальсификациях, осуществленных следствием, неоднократно заявляли сторона защиты, адвокаты Зинченко. Что же делать, друзья, в такой ситуации, когда нарушение фактически не отрицается и, более того, предполагается? Кто несет ответственность за эти нарушения в данном случае? Получается, что прокуратура перевела стрелки на суд, указав, что следственный судья, который председательствует в судебном процессе, осуществляет надзор за законностью действий сторон, в том числе и стороны обвинения. Я, друзья, считаю, что у следственного судьи есть и глаза, и уши, и мозг, и он, судья Невойт, а также члены судейской коллегии, судьи Баева и Эдер, могут адекватно оценить ситуацию и понять, где же находятся на сегодня материалы дела, то есть документы, протоколы, доказательства и где они находились до начала судебного следствия и после того, как судебное следствие уже началось. И то, что эти материалы не были переданы в суд, а находятся в прокуратуре и находились там в момент судебного следствия. Когда произошел сбой
воспроизведения видеозаписи осмотра места преступления, адвокаты Зинченко должны были обратить на это внимание суда и предпринять какие-то действия. Но ни адвокаты Зинченко, ни сам Зинченко никаких действий не предприняли. О чем они там, эти адвокаты, Немировский и Сулейма, совещались или не совещались, спорили или не спорили о том, подавать или не подавать какие-то ходатайства, сказать сейчас не могу. Но ни ходатайства, ни жалоба на действия прокурора так и не были поданы. Какова же ситуация на данный момент? На данный момент ситуация такова, что либо сам Зинченко, либо его адвокаты имеют право подать жалобу на действия прокурора. Кому подать эту жалобу? Жалобу необходимо подать следственному судье Невойту. И это, конечно, можно, и я считаю, нужно сделать, чтобы суд потом не сказал: вы же имели возможность подать такую жалобу, но не подали ее, не воспользовались своим процессуальным правом. Какой теперь с меня спрос? Я типа не обязан следить за всем, что происходит в судебном процессе, хотя на самом деле обязан. А вы не подали жалобу на действия прокурора в процессе, поэтому я никаких действий и не предпринял. В этой связи, друзья, что следует сделать? Во-первых, адвокаты Зинченко или сам Зинченко могут подать такую жалобу на действия прокурора о том, что прокурор до сих пор не передал материалы досудебного следствия и доказательства по делу в суд. Кроме того, если ни Зинченко, ни его адвокаты этого не сделают, я, например, могу на сегодня обратиться к администрации суда, которая так же, как и прокурор, должна следить за тем, что происходит в суде и что делают или не делают судьи Шевченковского районного суда города Львов. Поэтому что остается? Остается, друзья, мне лично подготовить такое обращение к председателю Шевченковского районного суда города Львова и ту же самую информацию, о которой я указывал прокуратуре, сообщить администрации суда и потребовать от администрации Шевченковского суда города Львова тот же самый ответ, который я требовал от прокуратуры. Где материалы дела? Почему они до сих пор не в полном объеме в суде? Что они мне ответят? Сказать трудно. Следующее заседание назначено на 29 апреля 2025 года, а значит, у них будет еще месяц на ответ. Поэтому они, конечно, могут потянуть с ответом для того, чтобы к моменту ответа ход подачи документов стороной обвинения уже был завершен. Во всяком случае, такое заявление, наверное, имеет смысл мне подготовить и подать в Шевченковский суд города Львов. Вот такие вот дела, друзья. Таким образом, я перед вами выполнил свое обязательство и рассказал вам о том, что же мне ответила прокуратура на мое обращение по поводу нарушений в ходе судебного следствия по делу об убийстве Ирины Фарион. Нарушения есть, но тактика Страуса со стороны судей и стороны защиты в ответ на атаку стороны обвинения и потерпевшей на Зинченко тоже имеет место. Спасибо, друзья, за внимание. С вами был юрист Валерий Табаков. Лайкайте, комментируйте, распространяйте это видео, донатьте, кто сколько может, хоть по 1 гривне. До новых встреч!